У президента США Дональда Трампа начали проявляться симптомы, которые могут свидетельствовать о деменции. Состояние его здоровья в последнее время стало предметом активных обсуждений как в социальных сетях, так и среди врачей. Ну а больше деталей в нашем материале. Вы на канале Главред, с вами ведущая Марина Фурман. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Психолог Джон Гартнер, который работал внештатным профессором медицинской школы университета Джонса Хопкинса, рассказал в подкасте The Daily Beast, что заметил у Трампа серьезное ухудшение состояния здоровья, которое может указывать на деменцию. По словам доктора Гартнера, у президента США наблюдаются нарушения речевых и двигательных навыков, а также контроля импульсов. Это может свидетельствовать о деменции. Далее цитата. Мы наблюдаем серьезное ухудшение функций речи, мышления, психомоторной активности, контроля импульсов и других областей. Многие не осознают, что Дональд Трамп ранее был очень красноречивым человеком, рассказал психолог. Врач отметил, что ранее президент США говорил четко, логично и красноречиво. Сейчас же его речь заметно ухудшилась. Он может забывать, с чего начинал мысль, а иногда отклоняться от правды. Такие изменения вызывают тревогу как у врачей, так и среди пользователей соцсетей, которые активно обсуждают состояние здоровья Трампа в последнее время. При этом Белый дом заявляет о прекрасном состоянии здоровья президента США. Напомним, ранее среди пользователей соцсетей начали распространяться слухи якобы о смерти президента США Дональда Трампа. Эти сообщения стали реакцией на заявление вице-президента Джей Ди Венса, который сказал, что готов возглавить страну, если с Трампом что-то случится. Незадолго до этого журналисты заметили у Трампа синяки на правой руке, когда он подписывал документы в овальном кабинете. Они также были заметны во время приема южнокорейского коллеги в Белом доме. При общении со СМИ американский лидер пытался не показывать руку. Пользователи соцсетей предположили, что синяки могли появиться из-за внутривенной капельницы или частых анализов крови. Позже президент США Дональд Трамп ответил на слухи о своем здоровье и заявил, что сейчас чувствует себя лучше, чем когда-либо. Далее цитата. «Никогда в жизни не чувствовала себя лучше, чем сейчас», подчеркнул глава государства. Несмотря на многочисленные наблюдения экспертов и пользователей соцсетей, вызывающие обеспокоенность состоянием здоровья Дональда Трампа, официальные заявления Белого дома и самого президента США заверяют, что он чувствует себя хорошо. Тема его возможных когнитивных изменений остается предметом активных дискуссий, однако официальных медицинских подтверждений деменции пока нет.